ребята, сегодня, короче, у меня будет, туториал на такие вот, скины новогодние, но бесплатные. Да, и также эту шапочку можно взять. Вот. Начинаем. Я сделала такую вот базу. И сейчас. Вот, начинаем с лица. Как взять такую круглую. Короче, заходим сюда. Если у вас вот такая вот. И раз, убираем. И вот так вот у нас получается. Хейр у нас, я сейчас вам покажу. Берем вот такой вот. А вот это вот девочки. Сейчас покажу. Где был на маркетплейсе. Так. Ребят, я хочу вот такой вот капли. Капли. Смотрите, какая она миленькая. Вот такую выберу. Ладно. Вы найдете, короче, такую девочку. Вот. И делаем вот здесь вот. Заходим сюда и делаем толс. Вот. Выбираем красный. Ой, пока что нет. Сейчас. Заходим в Google. Где мой Google? Google я удалил, что ли? Нет. Так. Так. Пишем. Новогодние. Новогодние. Так. Роблоксе одежды. Так. Картинки. Вот. У нас вот такие вот будет. Выбираем. Я выбираю вот такой вот. Есть также еще другие. Я вот это вот скриншот делаю. И захожу в галерею свою. Немножко приболела, короче. Вот, беру вот это вот. Все. Вот, и вот так вот делаем, чтобы не было видно. Вот. Так. Сохранить. Если у вас память плохая, ребят, короче. Так, это не смотрим. Что-то. Так, заходим в Roblox опять. Так. И выходим. Выходим. И заходим в вот эти вот 3 точки. 3 точки. Сейчас покажу вам. Вот этот вот. Здесь вы поняли, да? Ой, боже. Сюда заходим. И заходим мы в... Ой, не зайду. Так. Заходим вот здесь вот. Вот глайдер. Не знаю, как называется, но вот. Вот. Заходим в Clarity.
Вот. Так. И выбираем Хоми. Вот, Хоми. Хоми. И выбираем Color. Avatar Times. И вот, только там Hair. Ладно, выбираем тот самый, на последний. Вот, у меня же есть вот такие вот, вау, вот, такие есть. Так, нажимаем на вот эту кнопочку и вот эту вот кнопочку. И выбираем вот этот вот. Не знаю как. Давайте. Год. Давайте и смайлик вот такой вот добавим. Елочку. Елка, где елка? Елки-палки. Так вот. Так, и вот так вот загружаем. Вот у меня вот такая вот стоит. Вот, у меня уже эта футболка есть. Новый год. Так, у нас она уже загружается. Если вы не подождете, пока она не загрузится, то у вас ничего не получится. Эта футболка у нас уже в инвентаре. Сейчас я сделаю скин. Берем его и заходим в Heads Body. Не знаю, как называется, короче. Ой, куда я зашла? И сюда заходим и берем, ну, вот эту вот ногу из левой. Вот, это что-то там. Берем и сюда заходим и делаем свой рост вот таким вот. И теперь немножко вот таким вот. Все. Немножко я делаю ниже. Еще ниже. Еще. Вот. Вот. Ой, боже. И так, все. Вот так вот оставляем. И заходим в, ну, в сам скин. И толс. Выбираем вот такой вот серый у нас стоит. Но немножко вот так. Белый. Теперь заходим вот здесь вот. Теперь берем вот этот вот. И вот так вот. Ой, то есть белый. Так вот. Вот. Такая футболочка у нас получится. И мы заходим в сюда. И... Ой. И это... Эмоджи. Выбираем вот это вот состояние. И другие, ну... Как бы... Теперь... Ну... Так. Вы это очки знаете, откуда взять? Да? Вот. И приступаем к шапке. Так, я сейчас делаю... Ой. Сделаю шапку ровным. Шапку. Вот. Так вот. И очки тоже я сделаю.
Вот такой вот у нас скин получается. Приступаем к шапке, как она вообще будет. У многих такое. Заходим сюда. Вот. Загружается. И мы просто вот здесь, ой, и здесь, конечно же, заходим сюда. Ну, вот сюда. Вот так вот, ну, делаем, скатаемся, и у нас тут будет шарик. Мы его же и берем. Где мой? Да, вот, берем шарик, и как вот этот вот подарок у нас открывается. Вот там. Подарок. Так. Вот выбираем такой вот коктейль у нас. Валяется. И где-то вот здесь вот может быть. Так. Тут будет очень много интересных. Вот. Ой, не это. Вот новая карта, ребят. Мы взяли уже то, что нам нужно. И вот. Выходим из карты. И у нас сейчас будет коктейльчик. И у нас вот такой вот коктейль, ребят. Коктейль такой ну, он очень эстетичный. Посмотрите. Вау, просто пушка. Мне она нравится. Вам тоже, ребят? Я напишу, как нравится. Все, здесь помогла. Шапкой и с коктейлем. И всем пока!